Є Ігор Гужба в нас на зв'язку е, телефоном, то я так розумію, так? Чи скайпом? Телефоном і Ігор, добрий день. Добрий день. Ну а скажіть, а ви зараз там перебуваєте в редакції? Е, Ні, я ще туди туди не доїхав, а зараз я туди направляюся. Ага. Е, ну, е, около 9 утра вони ворвалися в Дані, не поділилися ніяких документів. И закрыли его, и всех сотрудников, которые там сейчас находятся, заблокировали и выпускают наружу. По знакам можно судить, что это сотрудники налоговой милиции и милиции. Но, повторюсь, никаких документов, никаких оснований для, для наобудка, никакие другие действия не предъявили. Более того, вот сейчас сюда приехала, мы вызвали следственную группу генеральной прокуратуры, она прибыла на место, но ее также не пустили внутрь редакции, внутрь здания. А, ну скажите, идет мова про фирму э, фиктивную, нибито, яка перевела 94 да, я миллиона. Читал, да, я читал, я, я читал, я читал то, что вообще эти источники неких профессиональных органов. Могу сказать, что полная его, я наша компания, это, был, в общем-то, все на рынке знают, потому что сами не знаете, кто, что, что на книге очень узкие, все я знаю, у кого какие скелеты в шкафу, на, этом, там, рынке всем прекрасно известно, что мы компания, которая работает в белом. Мы белую платим зарплату, у нас полностью легальная бухгалтерия, и, соответственно, все наши операции мы проводили в легальном поле. Все мои доходы, о которых там тоже идет речь, они совершенно официально подтверждены. Я сдал весь декларацию о своих доходах, установленные законом сроки э, в налоговую, поэтому все, что говорят правоохранительные органы, это ложь. Ну, если это они говорят, действительно, потому что это не официальное сообщение, а некий источник. Это, это ложь и попытка оправдать политическое давление на нас, сфабриковать против нас дело. Хочу Хорошо. сказать, что в первую очередь бьет по самой власти, которую сейчас выгодно представить, предстоящие выборы как демократические и свободные, но о чем может идти речь о демократичности, демократичности свободе воли если накануне выборов буквально за 2-3 дня до голосования блокируется деятельность крупнейшей национальной газеты и одной крупнейших медиаходов. Игорь, вы никогда не называли, ну, как бы открыто источников инвестиций в ваш холдинг. Правда ли, что они идут из России, эти инвестиции? Нет, эти инвестиции не идут из России, это заемные средства как я уже говорил, к предваряю вопросы Курченко для никакого отношения не имеем. Хорошо, и напоследок скажите, касается ли вообще эта ситуация других изданий, ну, то есть имею в виду радиостанцию, телеканал и журнал Вести репортер? <стреливание> ну, на, ну, на, самом деле в том здании, которое сейчас заблокировано, там находится управляющая компания всего холдинга, в том числе и, и радиостанции, и, и телеканалы, они физически находятся в другом месте. вот, То есть, соответственно, они вещают, но, но нельзя исключать, что удар будет нанесен в ближайшее время и по ним. Хорошо, спасибо, Игорь. Ну, собственно, да, ну, собственно, мы, если говорить о, о том, выйдет -то ли завтра газета, у нас как бы есть все возможности. и выпустил финансовый состояние нашей компании, стабильное, мы оплачиваем все затраты на на печати издания, поэтому мы постараемся выпустить завтра издание. Ладно, мы будем держать на, на пульсе эту ситуацию, туда уже отправляются наши корреспонденты. Спасибо, Игорь.